Ну а получилась, ребят, вот такая вот конструкция. Размер печи 4 на 3,5 кирпича. Вверху можно видеть противопожарную разделку. Считаю, что это необходимо в каждой печи делать при возможности. Внизу установлены две прочные дверцы и одна вверху. Когда почистится дымоход, вся сажа упадет сюда. Открыли дверцу, вычистили. Сделал также декоративный карнизик. Ну и полочку. Задвижка прямого хода. Открыв ее, дымовые газы с топливника устремляются сразу в дымоход. Ну а это основная задвижка печи. В этой печи установлены поворотные задвижки. Считаю, что это передовая технология. Никакая сажа, ничего не попадает в помещение. И они очень надежные. С кирпича снималась фаска. Топочная дверца Везувий со стеклом.